меня тянет хулиганить, да меня тянет вот и все. Меня так тянет хулиганить. Сей котенок! Это котенок Лаки. В моей жизни появилась новая чудо. Чудо в перьях. А? Чудо в перьях. Чудо в перьях у нас появилось. Нет. Погоди, вот держи вот так. Это не чудо в перьях, это чудо в шерсти. Короче, котенок Лаки. Всем привет. Не порти мне видео. Короче, это видео. Да ты Ярик! Это спецэффекты. Короче, у нас две новости. Первая это то, что я начала носить очки. Ярик, не надо. Просто мне похлопать нечего. Вот. И вот такая миляшка. И его зовут Лаки. Вот такая милота. Это мальчик. Вот такая Чтобы никто не милота. скажет. И теперь мои видео выходят на новый формат. А с нового года вы можете видеть вообще. А также у меня может поменяться канал. Вообще, полностью. Название. Лаки, ну куда ты идешь? Давайте посмотрим, как Лаки будет бегать. Смотрите, как он бегает за пальцем. Лаки! Лаки, Лаки! ты что свои штаны снимаешь? Лаки! У меня появился фон. У меня появился фон. И появилось новое создание. Оно будет в каждом моем видео. А кстати, чтобы не писали в комментариях. Котик шлифанул. Шреня жив. Не бойтесь. Он живой. Ля-ля-ля. Он мой любимый кот. Но я, если захочу котенка, я получу. Да, Шрек? Шрек на него шипит. Он что не похож. Я поражаюсь. Ярик сейчас снимает. Передайте мне. Понятно. Он так сильно. Покажи, какой провода. Он кусает провода. Зашибенная вещь. Лаки! Лаки! Идет наш щенок. А он мелкий. Жирненький куда-то ушел. Дудудунь. Убавил. Так, как бы новости закончились. Теперь вы можете посмотреть мнение Ярика на его канале. Можете найти мое видео, как мы пробовали с Яриком Toxic Quest, и найдете его канал в описании. Там один только комментарий. Да, они написаны. Найдете, короче, нажмете туда и увидите новое видео Ярика на его же канале. Всем пока!